Знакоклику у прямому ефірі на каналі Тивай і гість нашої програми. Це Володимир Широченко, правозахисник, журналіст, підполковник міліції. До речі, у відставці у відставці. Людина, яка добре знає справу про вбивство судді Зубкова, оскільки ну в тому числі підтримує дружні стосунки з родиною Павліченків. Добрий вечір. Добрий вечір. пане Володимире. Що відбулося в суді над Павліченками, звинуваченими у вбивстві судді Зубкова 5 червня цього року? коли туди прийшов давати покази свідок і потерпілий водночас Олексій Налмець. Той ліфтер, який вбачив вбивств судді Зубкова лице до лиця. Ну, собственно говоря, никто не ожидал, что Алексей Наумец придет на суд. Почему? Потому что до этого от, три или четыре раза судья вызывала его повестками. И так как он не являлся, то она выносила постановление о принудительном приводе в суд. Потому что Наумец, он проходит не только как свидетель, но и как пострадавший, потерпевший. Ну и, в общем-то, на этом суде должны были докончить допрос одного из подсудимых, в частности, Сергея Павличенко, 90 летнего и начать судебное разбирательство с обвиняемым подсудимым Дмитрием Павличенко. Но судья, назначено было заседание на 14 часов, она его перенесла на полтора часа. Где-то около 4 часов все зашли в суд, и тут появился прокурор, ну, через некоторое время появился, никто этого не ожидал абсолютно, Значит, появился Алексей Наумец. Правда, судья предупредил в самом начале заседания, что у нас сегодня будет, наконец, Алексей Наумец. Он едет из другого города, он может опоздать. И правильно я понимаю, Алексей Наумец – это та единая людина, яка на следствии в своих материалах, в допытах, едино впизнала на этапе следствия в Павлюченках, в бывшую судью Зубкова. Нет, не совсем правильно. Было проведено познание со всеми свидетелями, которые видели и могли видеть э, убийц. И их было много этих свидетелей. Да. В частности, было так и проведено э, такое, такое, следственное действие было проведено с Наумцом. Он не опознал, что даже есть видеозапись, соответственные протоколы оформленные, и он не опознал в э, Дмитрия Павличенко того человека, который якобы стрелял и который ну, по всей убил судью Зубкова. Однако через несколько дней в материалах дела, с которыми знакомилась адвокат Татьяна Шевченко, Дмитрия Павличенко, адвокат, э, она обнаружила там интересный протокол, в котором Алексей Наумец дает такие показания, что он якобы опознал на опознании Дмитрия Павличенко в качестве убийцы. Однако он не сказал, так как он боялся и это пришло в суд, саме с таким да, естественно, это материалы пошли в суд. И вот приходит Алексей Наумец в суд 5 черня, И что говорит? Ну, во-первых, я слышу, в общем-то, все были в каком-то шоке. Почему? Я так, насколько понимаю, что правоохранительные структуры, они с нетерпением, наверное, ждали, чтобы он дал показания, что он опознает Дмитрия Павличенко в качестве убийцы. Вот тот сюжет, который вы показывали, который вы вели, он же четко подсказывает, что на он видел в лицо, было длительное время, чуть ли не там не его стрелял, пытался кто-то выстрелить. Ну и в то же время, насколько мне известно, подсудимые Дмитрий Павличенко и Сергей Павличенко не с нетерпением тоже его ждали, потому что, как они утверждают, они там не были и преступления не совершали, и они хотели добиться истины. Поэтому это была очень большая неожиданность для всех присутствующих. Ну, в общем-то, суд-то с чего начался? Его, судья, первоначально ну, установила личность, как это полагается. Ну, и там начались вопросы начали к нему. Ну, собственно, ну суть. Нет. Яка суть того, что сказал Алексей Наумец в суде? Ну, в общем-то, когда он сказал, что не опознает их... В общем-то, для всех это присутствующих, я так понимаю, что это был шок. Особенно для прокурора, который там присутствовал, представитель гособвинения. Ну, судья спрашивает, как же так, значит, вот вы там, в том протоколе давали показания, что вы его познали, боялись. Он нет, говорит, на меня давил следователь. Как он на вас давил? Ну, как давил? Так, как вы на меня давите. Ну, в смысле, ну как, вопросы постоянные. Меня говорит, вызывали несколько раз на допросы. Ну, и даже следователь говорил мне, что вот смотри, вот фотографии, вот это вот Павличенко, ты его должен опознать. Ну, я говорю, да он же, ну не то, тот был преступник, он был более высокий ростом, был лысоватый, светловолосый. А это, да, следователь, э, по сути, умовов свитка в впізнати. Павличенко, так получается, в это, быть, это, это да, это по показаниям, если верить показаниям наумца, то так оно получается. И что еще наумец у судьи сказал? Ну, тут интересная произошла ситуация, что когда судья затронул вопрос, что во время следствия, значит, было проведены два следственных действий, очень важных, кстати, для, след для следствия, для установления истины. Это воспроизведение э обстоятельств совершения преступления. но у меня, как это два, я был на одном. Ну, в общем-то, была как бы горбовая тишина, как на одном. Ну, тоже говорит, подписи. Ну, посмотрите, вашу подпись? Нет, это говорит, не моя подпись. А я здесь? Не моя подпись, а здесь. На несколько страниц подписываются. Нет, это не моя подпись. Кто же тогда подписал? Ми брат підписав. Я вже не помню, хто спросил, а як он. Що ви похожи? По-моєму, прокурор спросил з братом. Ні, ми не похожи. Но как это же так ну, як це так вийшло? Ну, так я боявся идти на это следственное действие, я уговорив свого брата і он пошла на воспроизведення. Про що свідчить покази Олексія Науця у справі про вбивство судді Зубкова, в якому обвинувачується син і батько Павліченки? Ну, здесь, в общем-то, и говорить-то особо не о чем. Первое, то, что Дмитрий Павличенко, в частности, он не опознан. Уже последним, наверное, свидетелем, главный свидетель обвинения, и он же потерпевший. Значит, он, получается, фактически невиновный, это однозначно, это первое. Что, какой вывод можно сделать? Ну, а второй вывод, что в соответствии с озвученными судья фактами, то в действиях след следователя, который допустил Грубые и циничные фальсификации этого дела приведении следствия є букет должностных преступлений, твои відповідальність за которых она есть в головному кодексі, ответственность довольно таки серьезная. Минімум три статті у есть у следователя, по которому должны привлечь уголовной ответственности после проведения соответствующей проверки. а Асвідок Алексій Наумець не може знову змінити свої показы. от те, що він сказав в суді. не впознавши в Павличенко убийц. Это уже остаточное его слово. Ну, конечно, он изменить, он все может. И каждый человек может говорить каждый раз, что ну, тогда теряется смысл проведения процесса. Если человек на следственном действии, которое как опознание, он не опознает официально перед камерой присутствия понятых, а потом он пишет протокол, что он боялся, опознал. В следующий раз мы опять напишем бумагу. То есть я не считаю, что это будет правильно, но это к чему может привести вот, данная ситуация. То есть то, что озвучил наумец. По моему мнению, как это было бы в цивилизованных странах, что судья, получив ну, вот, такие показания, она обязана была бы, по моему мнению, ну, я думаю, что на Западе было бы точно так значит, отпустить на подписку подозреваемых и заниматься этим делом дальше, так как они абсолютно невиновны, получается. Ведь никаких доказательств их причастности к убийству ни отца Поличенко, ни его сына нету. Но здесь очень вероятен другой вариант, что судья может не взять на себя это, а отправить дело на исследование. Але не менять миру за побежного захода обвинувач. Это уже как решит судья. Но я вот считаю, что значит, судья обязана на следующее судебное заседание, которое состоится 22 июня в 11 часов в Голосеевском районе, она просто обязана вызвать в суд следователя допросить, который якобы, подчеркиваю пока, фальсифицировал и приглашал на воспроизведение абсолютно постороннего человека. Это можно любого так с улицы взять и привести, подпиши бумаги и все. И допросить его и восстановить истину. То есть, если это подтвердится, то в действиях такого следователя есть три статьи Уголовного кодекса, в частности, он должен нести ответственность тогда за злоупотребление служебным положением. У него потом служебная подделка и служебная халатность. Три статьи. Центрачеслычий Геннадий Рыбка, сличий прокуратуры, есть довольно такая ведома. Фамилия следователя не озвучивалась на суде. Тому я не можу сказати, хто цей слідувач, там би ціла бригада Ну... Но... Скажіть, будь ласка, э, чи правильно ми розуміємо, що вбивство Сергія Зубкова таке резонансне, таке э, гучне через те, що ну, справді на Україні рідко, ну, на щастя, напевно, від, відбувається такий різновид злочин, як вбивство судді. Відповідно, така пильна увага прикута до цієї справи і до розслідування, і до процесу над тими, кого обвинувачують. Ніяких не вже ніяких доказів вини Павлюченка немає. Практично ніяких доказів немає. Знаряддя зброї Не знайдено. Експертизи, які б свідчили про сліди Павлюченків на місці було проведено 95 експертиз, Причем, ну, я, в общем-то, 29 лет проработал в органах, я уверен, что половина из них вообще даром не, ну, не, следовало вообще проводить. Потрачены огромные народные деньги, люди почти полтора года находятся в суде, но фактически доказательств, в общем-то, их причастности к преступлению никаких. Нет. Они отбитки пальцев, они каких министр говорил про какие-то боеприпасы пластиковые, которые были найдены. Я хочу сказать, у что у адвоката Павличенко есть еще целый ряд сюрпризов для суда, поэтому я не хотел бы их озвучивать. А что же касается боеприпасов, то м -м, эти боеприпасы, они были найдены в машине э Дмитрия Павличенко, но обыск проводился в этом автомобиле, который стоял во дворе, в его отсутствие и в отсутствии его жены. Потом жене принесли э протокол, говорит, подпишите. Я начал, говорит, я буду подписывать, я не присутствовал при этом. Что вы там нашли? Мне, не, мне неизвестно. Там нашли, по-моему, 22-23 патрона, которые одни значит, не совпадают по химическим составам, а вторые схожи. Ну, что такое схожи? Мы схожи, каждый друг с другом. Глаза одинаковые. <говорит> Ножи но все схожи, а лица не... Это не является Ну, самосын... вот. я хочу сказать, что, в общем-то, с самого начала это дело, оно вызывает у всех специалистов, у всех профессионалов большие сомнения. Ну, в частности, может быть, я как бы какой-то стороны заинтересованное лицо, может, что это мой друг, да, это друг. Ну, вы смотрите, делается обыск. Двухкомнатная квартира. Дмитрий приезжает с женой в 9 часов утра. В 9, извините, 9 часов вечера. Во дворе стоят какие-то люди. Он понял, что это работники милиции. Он подходит к ним. Я говорю, Павличенко, вы из милиции? Да нет, проходите». После этого через, 10, через час, 10 часов врывается через окно сокол, ломает двери, его ложат на пол, делает обыск в квартире. Но, как утверждает жена, обыск делался фактически только в одной комнате, в коридоре, в туалете, в ванной. Во второй комнате, где спал сын, работники милиции зашли, посмотрели, даже не делали обыск. То есть, значит, им не нужно это было. Грубо был нарушен процессуальный закон, в частности, ей не был выдан копия протокола э, обыска. Более того, на то следующий... То, якість слідства, ну, не щуплю... Абсолютно пане Володимире. Ми дякуємо за те, що ви взяли участь у нашій програмі. Ми Будемо ретельно пильнувати е, хід цієї справи під час розгляду в суді. Для нас також ми б обов'язково були там, якби знали про те, що е, свідок наумець е, збирається там бути. І ми обов'язково будемо на засіданні 22 е, червня. У випадку, якщо дійсно підтвердяться факти про фальсифікацію о... розслідування, я думаю, це має бути і і сенсація. щоб генеральна прокуратура держала те на контролі держала. на контроле дела именно этого судьи, который якобы сфальсифицировал дело. Потому что в прокуратуре города Киева, куда я дважды обращался, мне сказали, что они будут ждать решения суда. Решение суда мы можем не дождаться. Причем есть решение здесь суда. Пан Володимир, дякуємо. Спасибо. Залушайтесь на ТВА. Далее будет еще интереснее.